Уважаемые коллеги, в республике на прошлой неделе произошло 117 пожаров, при которых погибли 6 человек. Достигнуто снижение числа погибших от пожаров на 13 человек по сравнению с аналогичным периодом прошлого года. Отмечу, что из 6 погибших на прошлой неделе 5 погибли при пожарах в городской местности, 1 в садовом доме. Поэтому просим глав администрации, городских округов и поселений проанализировать и скорректировать работу по профилактике гибели людей при пожарах на своих территориях. 15 января в Уфе в результате хлопка газовоздушной смеси в двухэтажном многоквартирном жилом доме повреждены стены в 2 квартирах на 2-м этаже, а также потолок этих квартир. Погибших нет, пострадали 3 человека. После оказания медицинской помощи 37-летней женщине, ее 15-летнему сыну назначено амбулаторное лечение. 32-летний мужчина госпитализирован. Жильцам первого подъезда, где произошел хлопок, было предложено размещение в Центре временного размещения пострадавших Управления гражданской защиты Уфы. 8 человек согласились разместиться в указанном центре. После обследования квартир специализированными организациями, а также подключения управляющей компании всех коммуникаций в доме, эвакуированные жильцы соседних 2, 3, 4 подъездов вернулись в свои квартиры. В настоящее время межведомственной следственно-оперативной группой устанавливаются причины и обстоятельства этого происшествия. В отчетный период зарегистрировано 7 падений с высоты, в результате которых погибли 2 и госпитализировано 4 человека. Среди пострадавших детей нет. 19 января в Дюртюлинском районе на животноводческой ферме крестьянско-фермерского хозяйства погиб работник в результате падения в работающий шнековый транспортер. 18 января поступило сообщение о наличии в воздухе запаха нефти в районе села Кальшали Туймазинского района. Установлено, что произошла утечка нефтесодержащей жидкости объемом 1,5 кубических метра задвижки нефтепровода. Завершение аварийно-восстановительных работ силами предприятия «Башнефть-Добыча» запланировано на 20 января. В завершение докладываю, что на водных объектах республики происшествий не допущено.